Контактный секатор с храповым механизмом обеспечивает плавный и легкий рез толстых и прочных веток за 3 шага. Прямое лезвие из высокоуглеродистой стали обеспечивает работу с ветвями диаметром до 25 мм. Лезвие секатора покрыто специальным напылением для защиты от налипания древесины. Эргономичная форма рукояток, покрытая термопластичной резиной, дает возможность комфортно работать с инструментом. Надежный предохранитель позволяет легко заблокировать секатор по окончании работы. Самые продаваемые модели, исходя из соотношения цена-качество за последние 5 лет, запатентовано и изготовлено на Тайване.